Клюев, блять, 50 милиционеров охраняет его дом. У него что, денег нету на охрану? В Киеве беспредел, а 50 милиционеров охраняет его дом. Меня типает. Домкин, это что, ребята, за что здесь погибли, а? Уже должен сидеть. Я не знаю, чем это все закончится. Они обещали правительство технократов и лезут туда, суки. Да они там были. Суки они! Клюева, блять, он только под гарантией под их не здесь может быть. Только под их не гарантии. 50 человек милиции охраняет дом его. Да его, его можно охранять милицией после того, как он перейдет в государственную собственность. Как только Клюева дом перейдет в государственную собственность, его будет охранять милиция. Я больше говорить не могу. Молодец. Так, Тоша. Меня Демид сказал. Вас кусили.